Вот. Я думал, уже нет. Перекопии сделать, что мы сейчас Что такое на 11? на 11 говорит. Вы сказали на 11, но я не знаю, или у меня со слухом. Ну. 10 часов говорил Захар. Да. Ну, у них записано на 11. Я говорю, почему вы не позвонили? А потому что ничего не отменялось, мы не позвонили. А вообще-то на 11. Вот смотрите, вот смотрите. Так Вот они я говорили, писала на 11. мы, как они задали вопрос, вы готовы будете участвовать, если будет комиссия? И когда ходили, если будет когда- комиссия, да, я сказал, ну если будет, если вот Игорь, пожалуйста, вы, нельзя. вы, 11. вы нас позовете, тогда я Ну, сам. сейчас они отпечатают Но это. они сказали, мы позвонили, они так сказали, и я тоже не Я ж, во наверное, вторник пришла, никто не при памяти. позвонил. Говорит, а я говорю, во-первых, во вторник, ну, 9 я потом вспомнила, действительно 9. Мы еще позвоним. Звонка нету, телеграммы нету, ничего. На 10 мы пришли, как говорили. и посыльного даже нет. Да, сейчас Маска. вот эти листы, что я 5 листов написала, мы обсудим. Может, Просто есть время подготовиться. да, какие-то корректировочки будут, потом подпишем все. А может наберем, чтобы потом на бочек, сейчас можно было просто вручить, понимаешь? Ну, некогда мне было, что надо. И я распечатала. Не, можно и в турке Всё, отлично. садимся здесь, да? Только здесь пыльно, надо найти место. Вы